Так, ребят, следующим заказ показывает. 20 диска зашло в работу. Отпесочили, отремонтировали, пошпаклевали, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить черный американский супер глянец. Финальным этапом скроем порошковым лаком. Прошел на цикл печи. 20 диски выехали. По черной грунтовой подложке сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Дальше диски будем скрывать порошковым лаком. Прошел очередной цикл печи, 20 диски выехали под основным цветом. Сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат. От 2 20-х ремонтных дисков в основном цвете черный американский супер глянец. Все получилось хорошо. Подписываемся на наш канал.